Вітаю вас на парламентському телеканалі Рада в ефірі програма Власний погляд. Про ситуацію в парламенті ми поговоримо з народним депутатом України Олегом Царєвим. Мої вам вітання. Здравствуйте. Наскільки залишається під питанням початок роботи цього, цього парламенту, адже черговий пленарний тиждень знову залишається під питанням, знову залишається невизначеність сторін. Чи можна на сьогодні говорити, що все-таки позиції сторін йдуть на зближення? Є деякі зміни в переговорах. Ми мы... Сегодня видели это и слышали по заявлениям наших лидеров. Лидеры оппозиции поняли, что требование, требование введения сенсорной кнопки оно выглядит абсурдно. После того, как мы показали, что действительно сенсорная кнопка не обеспечивает индивидуального персонального голосования требовать сегодня о том, чтобы она была введена, абсурдно. Но еще более абсурдно выглядит требования голосовать руками, выходить в двери и даже не знаю, что еще мы должны делать. Мы таким темпом не сможем голосовать. Ну, даже четвертая, может быть, даже десятая части тех законов, которые у нас стоят в повестке дня. Власне, слухаючи заяви лідерів фракції від партії регіонів Олександр Єфремов заявив, що вони вийшли з низкою своїх пропозицій, які оформили так званий меморандум, над яким зараз і йде робота і буде продовжено консультації. Якщо переходити до пунктів, які про які заявив Олександр Єфремов, там власне мова йде про те, що Пропонується запровадити персональну відповідальність за порушення парламентської дисципліни, зокрема й за голосування. Тобто, що, про що йдеться конкретніше? Про яку персональну відповідальність йдеться про навіть позбавлення депутатського мандату і який орган має це все вирішувати? Тобто, це ще момент для узгодження? Чи, власне, уже зараз зрозуміло, про що йдеться? У парламенті є, якщо буде доказано на правонарушення. парламент имеет право лишать депутатской неприкосновенности, и тогда прокуратура может выходить. Ну, как бы порядок несколько другой. Сначала прокуратура выходит, потом парламент лишает депутатской... Да, потом парламент лишает депутатской неприкосновенности. Эта процедура существует, и поэтому конечно же ее можно вводить Як за неперсональне голосування, так і за блокування трибуни і за пропуски парламентських засідань певний час неприсутність на робочому місці, принаймні це можна довести власне і для того, щоб позбавити цього достатньо для того, щоб позбавити, чи потрібні додаткові правові норми, які провести через конкретний закон чи через регламент парламенту. Я так считаю, что право депутата голосовать, не голосовать, право воздерживаться. Вот не присутствие и не голосование в какой-то момент, это право депутата не голосовать. Я помню, у меня были моменты, когда я не присутствовал в парламенте, я не голосовал, хотя большая часть фракции поддерживала. Например, были такие моменты, когда фракция регионов голосовала за вот войск в Ирак. И, и другие моменты. Иногда проще не присутствовать и не голосовать. Вообще в парламенте четвертый... Это самого то СССР... сунутый вид принятия решения? Ну, когда ты не голосуешь за, значит ты не поддерживаешь это решение. Ты а можешь это... не голосовать по разным причинам. Ты можешь находиться в зале, не голосовать. Ты можешь находиться в зале, голосовать, воздержаться. Ты можешь находиться в зале, проголосовать против. Ты можешь... не не, не присутствовать і не голосувати власне пропозиціями, з якими виступає партія регіонів. В них конкретно прописано, що незалежно від свого рішення, чи ти підтримуєш, чи ти утримуєшся від прийняття рішень, чи ти голосуєш проти за будь-яких незабудь-якого моменту, повинен все таки висвітлитися на табло твій голос. Червоним, жовтим або зеленим кольором. Тобто обов'язкове голосування незалежно від прийнятого рішення. На цьому наполягає партія регіонів для того, щоб голосували всі, незалежно від того, з яке рішення ухвалюється. Тобто, щоб було зрозуміло і був реальний результат на табло. Тобто, практично зобов'язати зобов всіх депутатів голосувати. Це е, принципове рішення для партії регіонів для того, щоб голосували всі. Это также одна из умов, вымог, які высовывают партию регионе, взираячи на ту ситуацию, как в парламенте. Я в парламенте четвертый созыв, и мы прошли через разные. Э, мы были и в оппозиции, были во власти, были опять в оппозиции. В зависимости от того, где мы находились, менялись требования к нам. Когда мы находились в оппозиции, мы точно так же, как сегодняшняя оппозиция, требовали персонального голосования, требовали присутствия говорили о том, что не всех депутаты были в зале, не все голосовали, называли фамилии. Точно такая же техника используется сегодня по отношению к нам. Но при всем при этом надо, э, могут быть разные ситуации, надо обладать, надо понимать о том, что ситуация не будет статическая. И э, какие бы мы сегодня не приняли нововведения партия регионов будет 5-10 лет у власти, но это не будет бесконечно. Придут другие политические силы. И с теми вещами, которые мы сейчас примем, им придется работать. Конечно же, если оппозиция требует присутствия партии регионов, то надеяться на то, что всех депутатов фракции регионов в зале, то надеяться на то, что они это потребовали, а сами в зал не ходят, ну было бы... По крайней мере, неправильно. Это, зерк, это, это зеркальное требование. Я бы хотел остановиться больше на технологии. Никто не возражает э, голосовать персонально. И это, по-видимому, э, правильное требование оппозиции. И я так думаю, что э, надо двигаться в этом направлении. У нас долгое время парламент. Э, это не секрет, э, не голосовал персонально. Объяснялось это по-разному. Э, есть и нет. Но если ты возражаешь против конкретного голосования, и такие случаи были неоднократно, депутат приходил, изымал карточку, и его карточка не голосовала. Тем самым, э, де-факто, э, э, депутат и депутаты считали, что если ты оставляешь карточку, то с теми голосованиями, которые будут проходить дальше, ты согласен с точки зрения фракции. Сейчас парламент мажоритарный, по крайней мере на 50%. И э, свобода у депутатов, ну я не знаю, как возможность принимать самостоятельное решение, я не знаю, как во фракции Кличко и во фракции э, Батьковщина. Технобок, свобода. Но ну, у нас, по крайней мере, мы ощущаем, вот я сам депутат-мажоритарщик, э, и разговариваю с другими своими коллегами, ну, я так думаю, что фракция будет голосовать не всегда э, как синхронно. одно целое, не всегда синхром. И, и, возможно, и... Э пришло, время, пришло время для того, чтобы двигаться в сторону большего персонального голосования. Я хочу сказать, что э до того как э произошла оранжевая революция, в принципе фракция регионов голосовала достаточно по-разному. Мы каждую перед, на каждой неделе мы собирались во фракции, обсуждали законопроекты, которые у нас стоят на повестке дня, выступали депутаты, Каждый, по, если ты член Комитета экономической политики, ты докладывал законопроекты, которые шли э, по твоему комитету. Кто хотел доложить и высказать свою точку зрения, эта точка зрения приветствовалась, выслушивалась. И мы определялись, какие голосования для нас, как для политической силы, являются принципиальными. И таких законопроектов было меньшинство. Э, мы рассказывали свою точку зрения, и, как правило, фракция соглашалась, если человек докладывал специалист, докладывал законопроект идет во благо, или есть какие-то замечания. фракции. И принималось, и принимались решения, как правило. Но были решения, где фракция не, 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 подходи, не, не находила какого-то не, под, к консенсусу и совершенно спокойно принималось решение о том, что каждый голосует сам за себя. И мы точно так же заполняли, как и Eh, сьогодні eh, пов'язку дня плюсиками, мінусіками що змінилося. Ставили... Сказали, що оранжевої до революції, допоморанче революції, ви голосували за одним принципом. З принципу голосування змінилися тепер. Тобто тепер уже їжі є більш принципіпові питання, за які ви маєте голосувати, навіть якщо ви не підтримуєте ту чи іншу позицію фракції? К сожалення общства розслаїлася. Ehm, борьба за власть стала более, более жорсткою. ответственность за потерю власти стала э, гораздо более серьезной. И э, мы очень серьезно продвинулись, очень сильно продвинулись в партийном строительстве. Партийная дисциплина решает голосовать или нет? На протяжении двух созывов парламент формировался по спискам. Э, если тебя выдвинула партия, идти не в ногу с партией нужно было обладать какими-то очень достаточно вескими причинами и такие причины по некоторым голосованиям у каждого из депутатов были и были несинхронные голосования ну, когда внутренние убеждения или какие-то другие обстоятельства и человек приходил и говорил что вот несмотря на то что я избран по партийным спискам несмотря на то что э, фракция решила голосовать таким образом. Вот, вот я не могу проголосовать. Я вплоть до того, что я готов оставить, э, э, уйти из из депутатов. это Но вот я не, не готов голосовать по такому тобто вопросу. Про что идется? Идется про то, что, власне, с тем, что появились мажоритарные депутаты, представники певных округов, партийная дисциплина зазнала Деякого ну можливо стала не такою чіткою і не такими Но, чіткими в дії мере, партії да. Регіонів. Какой -то, какой -то мере, да. А чим ж як хотя, чим хотя, же тоді хотя, пояснюється хотя, пропозиція хотя, партії регіонів, чим да. же тоді пояснюється пропозиція партії регіонів обирати наступну парламент незалежно від того, чи будуть дострокові вибори, чи не будуть, як буде складатися ситуація, забирати за мажоритарною системою. Наскільки можна тоді казати про структуризацію партії регіонів і контроль над депутатами, які будуть представляти цю політику? Силу в Третье, по, по поводу мажоритарных выборов есть разные точки зрения, нет позиции фракции. Я согласен с позицией Ефремова о том, что э, надо двигаться в сторону партийного строительства, а чистая мажоритарка шаг назад. Хотя э, для избирателей э, на округах э, мажоритарка приносит достаточно много плюсов. И с одной стороны. С другой стороны, мы увидели, что избиратель, независимо от того, независимо от того, какие персонали идут по округам, в значительной степени голосуют по партийному признаку. То есть, независимо от того, все-таки партийная дисциплина сберегается, но контроль над ней. И даже, и даже, и даже и, уверен, что даже если будут проведены выборы по мажоритарному принципу. И э, в любом случае последствия Оранжевой революции ⁇ это разделение Украины. Запад будет голосовать за представителей одних партийных сил, Восток будет голосовать за других, Центр будет голосовать и за тех, и за других. И вот это разделение остается. Якщо не буде знайдено оптимального рішення і не знайдений компроміс в процесі консультацій, чи наскільки реально є перспектива дострокових виборів, принаймні про які вже заявляють окремі представники партії регіонів? Наскільки ви вже готуєтеся? Вже є навіть інформація про те, що в партії регіонів вже навіть підготували законопроект, який передбачає мажоритарну основу, і як організувати і провести цей закон, оскільки парламент не працює. Мы всегда сможем э, проголосовать какое-то количество законов. И мы неоднократно доказывали, что мы можем э, провести. Каким чином? Это силовый вариант? То есть все-таки можем... такие э, сценарии Ну, Если нам надо будет провести выборы, посмотрите. Э, ответственность за стабильность в обществе, ответственность за экономику и за политическую стабильность несет правящая политическая сила. Сегодня это партия региона. Поэтому не зря оппозиция предлагает неконструктивные сценарии. Неважно какие. Выходить, выходить по каждому вопросу из дверей, голосовать бюллетенями, стоять на руках и еще что-нибудь делать. Но они сами понимают о том, что таким типом голосования можно голосовать но ну, 4 голосования в день, не больше, 3, 2. Но голосовать то количество законопроектов, которые у нас стоят в повестке дня, невозможно. То есть оптимальная можно... пропозиция это создание рабочей группы, которая бы напрацювала систему голосования, а пока еще разблокировать и, и гарантировать? Так. Такой, так, Такие возможности, такие э, типы голосования возможны в, в странах, где э, правовая система и уже является устоявшейся, там где каждая поправка к закону носит имя депутата, проводится проходит через многочисленные слушания, э, обговаривается в обществе. И принимается парламентом и таких поправок не такое большое количество. Сегодня Украина формирует свое законодательное поле. У нас очень много ошибок. Uh -huh. мы, мы много мы делаем да, поправок. Ты... И поэтому такой подход, но ну, он просто неразумный. И партия регионов не имеет права принимать те варианты и те предложения, которые неразумные, потому что мы несем ответственность за стабильность в обществе. Робоча група це як варіант виходу із ситуації і спільне напрацювання саме системи, за якою має бути голосувати. Ви в це вірите, і гарантії для опозиції достатньо буде, щоб розблокувати роботу, почати працювати. А тим часом паралельно розглядалося варіант голосування. Ну, я в це надіюсь. Будемо сподіватися, і ми. Олег Царь, народний депутат України, був гостем нашої студії. Нашим глядачам я дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, адже ми робимо політику. зрозумілою.